Землянка совсем прохудилась. Вот. Вода вот так стекала сюда. Неправильно мне Прокофьевич сделал. И здесь стекала, и здесь все сгнило. Все сгнило. И вот я сейчас поликарбонат старый нашел. Вот как-то рамы. Тут уже стекла все побиты. Прибил поликарбонат. Бумагу взял. Сейчас возьмем печечку. Опа! Вот. Печечку разжег я. Вот, травишки. Ну, слабо было. Очень долго. Я много бумаги кинул. Вот дым пошел прогреваться. Вот здесь все бревна. Все завалилось. Ну, вытяжки есть.